снег, блядь. У меня нет времени, блядь, тут раньше прыгать. Короче, я не сделал, потому что я лох. Мы начинаем. Блять, нога болит. Так, привет. Я Влад. Вот. Я катаюсь на БМе почти 2 года. Сегодня мы поговорим про это, вот, хотя я не знаю, кому это интересно вообще. Вот. Начну, как Ваня, сверху вниз. Баренда, класс. Просто на хаусе, грипсы хаус. Уебищная баренда. Мы взяли, ну я взял баренду от Эклата. Представь себе, грипсы, хаус, говно полное, очень натирают руки. Все в мозолях. Это ужас. Но не советую, короче. Так, руль. Это ВТП, Pathfinder второй версии. Не знаю, где можно встретить спиже руль, чем этот. Мне он очень нравится, геометрия охуенная. Ну, ты маты запикай потом, ладно? Я постараюсь меньше материться. Чего он бахает? Ладно, не суть. Овальный, блядь. Что за хуйня висит? Руль охуенный. Мат, извиняюсь. Овальный кроссбар, геометрия. Сколько там апсвип? 13? И бэксвип 3, да? Наоборот. Наоборот немного. Апсвип 3. Бэксвип 12 вроде. Ну, он лучше, наверное, знает. Но, в общем, геометрия классная. Вот. Ну, наклеечка про модель Феликса. Классно все. Вынос, сандефриз. 48 миллиметров. Нормальный вынос, короче. Влад любит, Ставлю короче. лайк. Вилка. Культект. 4-я версия. Ну, вилка как вилка. Конические ноги. Что там? Батинг, термо. Все это есть. Это... Ну, нормальная вилка, короче. Мне нравится. Досталась вообще почти на халяву. Очень повезло мне с такой находкой. Мне, по-моему, Даник ее посоветовал купить. Рулевую мою сниму охуенно. Рулевая от стокового BMX форвард зигзаг, короче. Все с ней нормально. За почти 2 года использования с ней все нормально, и я в ахуе. Ибо от зигзага у меня только это по факту и живет. Все, что осталось. Вот. Ну, рулевая как рулевая. Ничего такого. Так. Ну, рама получается. Это культ. Дехард. Не крашеная, ну, залупа не крашеная. Ржавеет везде. Очень длинная, очень. Но так, на заднем колесе прикольно поездить. Но крутиться тяжело довольно. Она длинная очень, я не помню, 13.4, 13.6, по-моему, перья. Про модель Чейса Дехарда. Не знаю, как он на ней 5 крутит. Это тяжело очень. Система. Короче, шатуно-кареточная система у меня нормальная. Шатуны это ВТП Logic 165 миллиметров. Прикипели, хуй снимешь. Каретка... Что? У меня 165. Ну ладно, ему виднее. Короче, чем 170, в общем. Короче, чем 175, короче, удобнее, чем у меня. Раньше у меня стояли 175, и я их поставил, и я охуел. Это было классно. 48 шлицов, двухсторонние, трехэлементные. Классика. Каретка, ВТП в комплекте, МИД, 22 миллиметра. Все. Педали, сафари, БСД, синие. Ну, раскручивались поначалу, вроде сейчас нормально все. Пойдет, нормально педали, можно брать. Идем сюда. Звезда. Гнида.
Гнутая звезда от форварда. Ну, ей уже плохо довольно. Она гнется уже 3-й или 4-й раз. И это печально на самом деле. Не знаю, может мне Ваня проспонсирует звезду когда-нибудь купит. Фу ему. Ладно. Ладно. Она же постанову ты что забыл? Конечно, проспонсирую, браток, ты чё? Все, Наших из гетто нужно спонсировать. да, так, продолжаем. Цепь это Сальт плюс, Сальт Варлок. плюс Варлок, да. Ржавая, в общем, квадратная уже стала. Но нормально, Half-Link, короче. Ну, пойдет, конечно, не 75 рублей, но пойдет, в общем. Как у Вани ржавеет уже все. Жопой, короче, скоро будет. Седло, Эклад, ОС, Сид, вроде оно так называется. Подогналось оно мне на халяву почти что, ну как почти что. Нормально досталось, честным путем. Седло как седло. Мид тоже раскручивалось поначалу. Сейчас вроде хуёво тоже сейчас все. Посидел. Как посидел, обычный за 5 рублей у Даника спиздил. Пойдет, короче. Перейдем к моему колесу переднему. Оно у меня одно. Не, ну в принципе, зачем мне второе колесо переднее, я не знаю. А одного хватит. Начнем отсюда. С Пеги. Эклад Веном. Нормальная пешка. Вроде бы алюминий, 200 грамм весит. Пластик. Все нормально. Хабы. Нейлоновые, по-моему, они. Втулка. Культ Крю. Нормальная втулка. Мне нравится. Красивая. Передняя, главное. Прома. Все нормально. Обод. Пиздатый обод. Мне очень он понравился, когда я первый раз увидел. Он такой прям, блядь, жирный. Культ матч. Вторая версия. Вообще пиздато. Спицы это Одиссей. Ну вот спицы говно. Пару раз уже 8 исправлял. Растягиваются. Вот либо я лох криво катаюсь, но растягиваются. Идем. Ну, стрительская 8 должна быть, я считаю. Стрительская 8. Бля, ну никогда она у тебя обвилку ебашит, что у тебя колесо стоит. Ты крутишь педали, а ты стоишь, потому что у тебя колесо не крутится для того, что у тебя 8. А еще знаешь, это очень обидно, когда ты в Минск приезжаешь, одеваешь колесо, вилку, катишь велик, а он не едет нихуя. И ты сидишь на вокзале, вот это вот Не, ну деребишь, знаешь, блядь. со спицы хотя бы камеру не пробивают. А у тебя пробивают? У меня ж пробили как-то в Минске. Бля, помнишь, как я в Минске 2 раза пробился? Вот это пиздец был. Продолжаем, в общем. Блять, покрышку забыл. Это же Культванс, Кама. Что? Камеру забыл. Блять, точно. Камера тоже Одиссей. Ободная лента БСД стоит накрученная, такая красивая, но я не видно. К сожалению, Ну, она ободную красивая, ленту не да. видно. Продолжаем, начнем сразу с покрышки, я считаю. Это тоже Культван, тоже голубого цвета. Кама Эдисон, бля. Да. Спросите, почему другого цвета? Ну, потому что по-пидорски хотел. Не, на самом деле я люблю, когда на меня смотрят на улице, как на долбоеба, когда я еду. Это классно, это классное ощущение. Весь Запад инцидировал. Продолжим обод, короче. Это Эклад Рейвен. Да, там где-то, наверное, гравировочка есть. Я хуй знаю, где. Да, вот она сверху. Вот. Это Эклад. Так. Пачкой пеху. Фрикостер это фрикостер. Блять, заткнись, Ваня. Как он, блядь? Одиссей Клач V2 называется. Нормально, самый пиздатый фрик в мире. Вот. Долбоебы, которые говорят, там пластик ломается, это меня вообще убивает. Потому что он никогда ни у кого не ломается. Конечно, лучше засирать нормальные фрикостеры и брать сальт. И Клад Кортекс. Это же такие фрики охуенные. Не берите Кортекс, отсылка на Лешу. Не надо. Хабгард пластик, Кагард и Клад. Классный Кагард, Даник подогнал. Спасибо. Могу гриндить на оппозитной стороне. Мне нравится. А? Пеги.
DR Pro Пек. 170 грамм, пиздато легкий вообще. Пластик, это очень классно. Не матерись, брат. Ладно, не буду. Ну ты запикаешь. Ну, камера там здесь стоит, получается. И должно быть тепло. Чтобы прогрессировать, ты должен кататься в тепле. Зимой не тепло нифига. Что это, блядь? Это заминировали, блядь, покрытие. Позови Димона, он ее разминирует. Тапком.